ЛПС самолет, 3-я часть. Ой, здравствуйте, дорогие пассажиры! Сегодня я, Фэмили, буду раздавать вам еду и буду вам помогать сегодня в вашей поездке. Здравствуйте, можно мне вот эти маслины? А мне мороженое можно? И мне можно мороженое? Да, конечно, ваши маслины, ваше мороженое и ваше мороженое. О, здравствуйте, можно мне, пожалуйста, ту печеньку? Да, конечно, ваше печенье. Вот. Можно мне чипсы? А можно мне помидорку с водичкой? Дочь, давай ты с папой чипсы съешь. Ну, а если я пиццу хочу? Мы тебе купим отдельно. Ладно. Более вкусный. Хочешь малиновый? Здравствуйте. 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 А можно мне вот эту морковку? Да, конечно. А можно мне... Я угадала? Да. И еще конфетку можно? Нет. Ладно. Вы? Ага. Молодцы. То он опять растолстеет, как морковка. Чё? Морковка толстая. Вы будете что-нибудь? Я нет. Так. Что-нибудь будете? Мне воды. Можно мне, пожалуйста, это яйцо? Яйцо. У нас нету. Это конфета. Можно мне тогда помидор, что ли? Помидор так помидор. А вам, дорогая детка, что будете? Конфету. Ладно. Дяди! Здравствуйте, дорогие пассажиры! Вас приветствует лайнер ЛПС ПУТ. Желаем вам удачной поездки и отдохнуть. Да, и мы ваши капитаны. До свидания.